Сегодняшняя ночь ⁇ это была решающая ночь перед рассветом. Рассвет обязательно наступит, потому что радикальная партия Леголешка делает все для того, чтобы справедливость и закон в этой стране были главными инструментами для жизни человека. Радикальная партия Леголешка сегодня сделала все для того, чтобы... власть. Вы видели заставку, что деда и дедя на простых руках. Эти тарифы, они просто убивают старшую семью. И мы видим, что сегодня идет полномасштабная война. И властью Ясенюка, правительством Ясенюка и администрацией они хотят всю проблематику страны положить на противник. Мы не дадим этого сделать. Об этом говорил лидер. И мы целую ночь провели спать с дождем для того, чтобы наши украинцы не мерзли